Всем привет-привет, мои дорогие любимые! Добро пожаловать на мой канал Diamond Dream. Сегодня буду делать для вас расклад на тему, а нужен ли вообще этот мужчина вам? Достоин ли он вашего внимания? Или, может быть, есть в этом мире другие мужчины, с которыми вы могли бы быть более счастливы? Может быть, вы зациклились вообще не на том человеке? Вот давайте посмотрим эту тему, а то мы все спрашиваем, нужна ли я ему, любит ли он меня. Давайте посмотрим, а нужен ли вообще этот мужчина вам. Использовать буду колоду Таро Евы. Вам необходимо, как всегда, сконцентрироваться на вашем мужчине. Представьте его, пожалуйста, визуализируйте хорошенько. Благодарю всех за донаты, низкий поклон каждому, кто оказывает мне такую поддержку в это нелегкое время. Дай Бог вам миллионы раз больше благословений от Вселенной. Благодарю вас за ваши лайки, за комментарии, за подписки, за любой способ поддержки моей работы. Очень нежно вас всех люблю. Итак, нужен ли вам этот мужчина? Сила. Вас очень сильно тянет к нему. Во-первых, вас показывают как очень сильную личность. Вы очень сильный человек. И харизма у вас очень яркая, и сексуальный потенциал на высоте, и вы очень интеллектуальная женщина. Вы невероятно привлекательны для противоположного пола, но еще, конечно, по этому же аркану у вас очень сильное притяжение друг к другу с этим мужчиной. И вы согреваете его сердце. Вот этот лев, посмотрите, в таком полузамороженном состоянии позади вас, только вы можете согреть этого льва, отогреть его сердце и вообще вернуть его к нормальной жизни. Здесь вот так. А что за мужчина? Какой мужчина у нас сегодня пришел? Это ваш кармический, причем не просто кармический, а ваш учитель. Да, очень часто так выходит в раскладах, в этот раз не исключение. Этот раз, вернее, не исключение. Это мужчина, с которым вы растете духовно. Да, девочки, знаю, что скажете, как с ним, с таким-сяким, очень многие из вас сейчас напишут. Как с ним можно расти духовно, он не знает, что такое духовность. Возможно, он не знает, что такое духовность, но тем не менее, этот опыт отношений с ним влияет на вас таким образом, что вы растете духовно. У кого-то через саму любовь, у кого-то из вас через боль, через испытания, через ваши ошибки, но вы растете с этим человеком. Кстати, сам человек далеко не лишен духовности тоже. Многие из ваших мужчин могут быть верующими или даже религиозными, но, по крайней мере, даже если он атеист, то он не лишен моральных принципов. Ему что-то очень важное с детства прививалось, но очень многие из вас, кстати, вопросом ваших мужчин имеется в виду, вопросом духовного развития, духовной жизни, они интересуются или напрямую, или косвенно. А еще тут такой моментик, в какой-то поворотный момент их жизни может произойти так, что этот интерес ярко у них возникнет. У многих из ваших мужчин уже возник этот интерес. То есть не просто жить. Я живу просто для того, чтобы жить. А здесь более такие тонкие, высокодуховные материи подключаются. То есть не сегодня, так завтра мужчина почувствует потребность в духовном развитии. Даже если сейчас кажется, что он шаляй-валяй, совершенно ничего ему не нужно такого. В то же время этот мужчина, да, очень хорошо, чтобы он побыстрее пришел бы к моменту духовного просветления, потому что сейчас мне показывают тяжелейшего человека, с очень тяжелым характером, человека, с которым вы порой себя можете чувствовать вот реально сумасшедший. Посмотрите, как будто он сводит вас с ума. Может быть, этот человек манипулирует вами. Знаете, что такое газлайтинг? Кстати, если не знаете, почитайте. Интересная такая штука. Вот этот мужчина может заниматься газлайтингом с вами. Он может как-то себя таким образом вести, что вы себя будете чувствовать одураченной или какой-то глупой, или неверно действующей. Вот здесь такой человек. Так что ему очень-очень-очень важно для того, чтобы не потерять свою бессмертную душу и не навредить ей, как можно быстрее прийти к моменту духовной жажды, для того, чтобы все осознать и исправить свою жизнь. Очень тяжелый характер. Мужчина может быть спорщиком, мужчина очень упрямый, мужчина со своей непоколебимой позицией. В общем, очень тяжелый человек на самом деле.
Мне показали человека очень тяжелого. Для кого-то из вас, девочки, к сожалению, моему большому, ну прям реальный абьюзер может быть. И вы при этом, не зря вот этот вышел аркан, вы при этом чувствуете, что вы сходите с ним с ума, и помочь вам невозможно, потому что, ну, он такие манипуляции с вами может проделывать. Многие из вас даже могут не подозревать, что он манипулирует вами, что это манипуляция, но это реально манипуляция. Хорошо. Давайте спросим, он вот это все делает, то, о чем мы с вами поговорили, осознанно, или, может быть, это у него, так сказать, от рождения? Осознанно, девочки. Это результат его общения с женщинами по жизни вообще и, соответственно, выработанная тактика поведения. Он прекрасно знает, как войти в доверие к женщине, он прекрасно знает, как ее привлечь, завлечь, влюбить в себя, а потом может начинать делать вот такие вещи. Так что кармически здесь вышел не просто так. Вы в эти отношения тоже попали не случайно. У вас, значит, есть свои проблемы, свои травмы, свои какие-то установки не совсем позитивные, скажем так, и неконструктивные. Вот, так что вы попали в отношения с этим мужчиной, потому что вы должны были попасть для того, чтобы отработать те проблемные вещи, которые присутствуют в вашем характере, и, ну, соответственно, пройти очень важные кармические уроки с ним. Так что его такое поведение, оно осознанное. Возможно, даже вы не первая, не последняя, с кем он таким образом себя ведет. Если девочки не резонируют совсем, да, ну, значит, не ваш расклад, или можете посмотреть просто для интереса. Но сегодня мужчина к нам пришел вот такой. Насколько вы совместимы с ним, с этим человеком? Здесь вопрос кармической связи, причем очень глубокой и серьезной. И вас никто, как говорится, не спрашивает, вы совместимы или нет. Вы должны были с этим человеком встретиться. И неважно, вы совместимы, несовместимы. Если несовместимы, значит, это тоже своего рода у вас отработка идет. Для того, чтобы понимать, какие люди еще есть, да? Возможно, приспосабливаться. Возможно, наоборот, понять в этих отношениях, что не надо ни под кого приспосабливаться, нужно уважать в первую очередь себя. В общем, каждый из вас проходит свои уроки, свой опыт с этим мужчиной. Насчет совместимости здесь сложно сказать, здесь неважно, вы совместимы или нет. Абсолютно, потому что даже если не совместимы, вы все равно будете с ним проходить этот опыт, тот, который вам предназначен небесами. Это ваш мужчина. По энергетике. Давайте-ка спросим. А вы, девочки, очень много... Так, сейчас скажу. Да, у вас возникла очень сильная страсть с этим мужчиной, притяжение. Оно взаимное. Взаимное. Но сказать, что это по энергетике ваш мужчина, я не могу. В этом мире есть люди, которые гораздо более импонировали бы вам, с которыми вы гораздо лучше бы сошлись бы в энергетическом плане, да и вообще во всех. И в быту, и в любви, и в сексуальных отношениях. Здесь вы очень много себе придумали. Вот отношения с этим мужчиной у вас как захватывающее приключение. Для кого-то очень интересное, конечно, возбуждающее ваше воображение, а для кого-то очень тяжелое. Но от которого вы отказаться не можете, потому что у вас захватывает дух от участия в этом приключении, и вы как бы вот зависли в этом состоянии. Очень много чего себе придумали о нем, об этом человеке. И прекрасно понимаете, что этот человек гораздо более холодный, гораздо более отстраненный, гораздо более закрытый, чем вам надо было бы. Вы хотите большей душевной теплоты, вам необходима большая душевная открытость, вам необходимо больше эмоций. А этот мужчина вам особо много дать этого не может, потому что такой типаж у него, он достаточно закрытый и холодный, этот человек. Кроме всего прочего, здесь еще и проблемки есть. Он не только вас порой делает, у вас вызывает впечатление, что вы с ума сходите. Он и сам себя очень часто так чувствует. Здесь могут быть нарушения некоторые у него. Вот. Поэтому нельзя сказать, что это прям ваш мужчина. По некоторым аспектам, по некоторым, так сказать, сферам вы можете с ним, конечно, сходиться, с этим мужчиной, но больше здесь идет вопрос именно кармической связи. Почему вас к нему потянуло, совершенно непонятно. Для вас,
скорее всего. Он может вам сейчас казаться самым красивым, самым прекрасным, самым чудесным, самым. Однако, когда ваши розовые очки, а такой момент однажды настанет, с носика вашего упадут, вы с удивлением обнаружите, что это совершенно не тот человек, которого вы любили, которого вы себе в вашем воображении нарисовали. Вот если произойдет такой момент осознания, и очки ваши разобьются розовые, то потом вы вспомните, конечно, все, что с вами было с улыбкой. А очки эти разбиться могут тогда, когда вы пройдете все предназначенные вам уроки, когда пройдете все испытания, все эмоции, необходимые для того, чтобы вам подняться на новый уровень в духовном развитии, испытать эти эмоции. Вот так, девочки, сегодня история достаточно такая непростая, но вот какая есть, такая есть. Можете ли вы вообще с этим мужчиной быть вместе? Можете. Можете. Особенно, если вас связывает что-то материальное, во-первых. А во-вторых, знаете как, девочки, вы с этим человеком можете быть. Очень хорошо было бы, если бы эти отношения были бы просто легкими, ни к чему не обязывающими. Вот отношения без обязательств могли бы быть у вас очень даже, очень даже. Но проблема в том, что вам, вероятнее всего, хочется здесь большего. Мужчина большего дать вам не может. И, соответственно, это вызывает ваше раздражение, соответственно, это вызывает ваше недоумение. И вот этот аркан опять сюда возвращаюсь. Плюс еще поведение может быть не совсем адекватное у мужчины. А на самом деле, если просто брать вот легкий любовный роман без обязательств, абсолютно, ну вот бывают такие сценарии, то с этим мужчиной почему нет? Можно было бы быть в таких отношениях. Если, допустим, присутствие еще у кого-то, треугольник, еще какая-то женщина, здесь два, кстати, две троечки у нас вышло. Если вы спокойно к этому отнесетесь, я прекрасно понимаю, что чрезвычайно сложно отнестись к этому спокойно. Но вот представьте, что есть такие люди, которые, в общем-то, к этому спокойно относятся. И себе позволяют отношения дополнительные, и к увлечению мужчины относятся тоже, закрыв глаза на это. Спокойно. Вот в этом случае можно было бы спокойно с этим мужчиной иметь просто интересную, легкую такую любовную связь. Можно было бы. Но никто из вас не застрахован, что он начнет абьюзить. Потому что у мужчины есть потребность манипулировать и потребность... Так не хочется это произносить, но вот у этого человека, да, в какой-то момент у него возникает потребность обесценить отношения. Какую-то, может быть, боль причинить словами или действиями. Вот. Так что здесь проблема в этом. Соответственно, даже и любовный роман, он все равно может превратиться во что-то более сложное, в легкий любовный роман. А в плане семьи, если семью с ним иметь, с этим мужчиной. Знаете, здесь как? Если каждый из вас занимается своими делами, каждый из вас живет своей жизнью. Вот. Да, каждый занимается своей жизнью, живет в своем мире. То есть здесь слияния с ним, с этим человеком, полного эмоционального не будет. Если вы с ним в семье или хотите семьи, то знайте, что если вы будете заняты своими делами, он будет занят своими делами, своими проектами, это в принципе даже и неплохо, то вы вполне можете ужиться с ним. Вполне. Но не рассчитывайте на что-то большее. Да, отчуждение, отдаление, отшельник. Каждый живет своей жизнью. Здесь такой человек, который растворяться в женщине не будет и совершенно не хочет, чтобы женщина растворялась в нем. Чем больше вы проявляете к нему эмоций, чем больше вы стараетесь ему показать, доказать, что вы его любите и что вы хотите его любви, тем больше он будет отстраняться, и тем больше даже он будет уходить вот в аркан, опять-таки, пятерка перьев, когда он вам выносит мозг, когда, даже не выносит мозг, я неправильно сказала, нет, когда он вас с ума сводит своим поведением, вы не понимаете, почему он так себя ведет, а потому что он не хочет вообще, чтобы от него кто-то что-то требовал. Этот человек не хочет быть никому ничем обязан и не хочет нести какую-то ответственность вообще за что бы то ни было. Ну, вот такой человек. Так что здесь нужен, не нужен. Ну, в общем-то, вы же с ним, да, смотрите, выскочили у нас здесь. Ха-ха, выскочил влюбленный, четверка пентаклей, маг. У вас сильная с ним связь. Поэтому... связь с ним может быть здесь, да, отношения могут быть, но вот в таком плане, как я вам описала сейчас. С точки зрения Таро, вы можете как-то изменить ситуацию в лучшую сторону? Возможно ли с вашей стороны
изменить ситуацию в лучшую сторону, простить ему обиды все. Если вы это можете, не знаю, можете или нет, это уже зависит исключительно от вас. Простить все обиды, даже если были, не дай бог, измены, даже если были, ну вот душевная боль очень сильная. Если вы это простите, отпустите в прошлое и будете помнить только хорошее между вами, не будете предъявлять претензий, примите его таким, какой он есть, и не будете ничего от него требовать. Интересная такая получилась картина, да? Я сама вот сейчас это произношу и понимаю, что вряд ли лично я смогла бы все это выполнить. Но люди разные, возможно, вы такая женщина, которая сможет это выполнить. Вот в этом случае, возможно, что-то может наладиться в лучшую сторону. Потому что здесь такой у нас мужчина. Своенравный, абсолютно однозначно кот, который гулял сам по себе. И если вы будете просто его партнершей, без претензий и без ожиданий, и самое главное, прощать ему, его прощать, ни на чем не зацикливать негативном свое внимание, все так вот сквозь пальцы пропускать. Вот интересно даже, найдется ли такая женщина, хотя бы одна у нас сегодня на раскладе, которая на это способна. Возможно, да. Если вы такой редкий экземпляр, отпишитесь обязательно в комментариях. Ну, давайте посмотрим, что высшие силы хотят вам сейчас через карты Таро сказать по поводу этих отношений, по поводу вас самой. Это качели жесткие. Во-первых, это карма, кармическая однозначно карта вышла. Это кармические отношения, вам нужно принять этот факт. И большинство из вас это осознают. Если не осознаете, осознаете позже. Это качелеобразные, цикличные отношения. Они другими не будут. С этим человеком по-другому не будет. И смотрите, да, еще и королева пентаклей. Так и есть. Если вы это все принимаете, да, его таким, какой он есть, и при любых обстоятельствах хотите быть с ним вместе, да, значит, ну, будьте, что можно еще сказать. Будьте, но живите, пожалуйста, в первую очередь свою жизнь для себя. Занимайтесь своими делами. Вот, видите, женщина идет с покупочками, красивая, стройная, подтянутая, она занимается спортом, она себя любит, она себя холит, лелеет, она обращает в первую очередь внимание, все свои эмоции основные, она дарит самой себе. Ну, а он, ну пусть будет тогда рядом с вами просто. Дальше посмотрите, как все будет развиваться. Но не надо делать акцент на нем. И считать, что вы без него не проживете, и считать, что он свет в оконце, и он центр вашей вселенной. Вот этого не нужно делать. Ну, а дальше, как говорится, время покажет, что будет дальше. Что в этом случае может быть? Ну, тут может быть действительно потепление даже со стороны мужчины. Ой, не просто даже, он в такую женщину, можно сказать, и влюбиться по-своему может, по-настоящему. Та женщина, которая дает вот реально ему поворот на каждом шагу. Шучу, конечно. Женщина, которая живет свою жизнь и на нем вообще не зацикливает свое внимание. Но вот такой тип у нас сегодня на раскладе, я ничего с этим поделать не могу. Такой, девочки, у нас сегодня получился расклад. Благодарю вас за то, что досмотрели, как всегда, до конца. Буду очень благодарна вам за лайк, за теплый комментарий под моим видео. Не забывайте подписываться на мои каналы, нажимайте на колокольчик рядом с кнопкой подписки на YouTube, чтобы получать уведомления о моих новых видео. Я же всех вас целую, люблю, желаю счастья, любви, добра, гармонии, вдохновения и, конечно же, защиты и покровительства высших сил. Пока-пока, мои драгоценные. До следующего расклада.